Господа, всем привет! Сегодняшний коротенький видосик будет посвящен тому, как скупой платит дважды. Хочу рассказать вам о тормозных колодках, на которых я хотел сэкономить. Ну как сэкономить? На самом деле мне просто посоветовали их поставить, сказали, они просто очень крутые и стоят недорого. Разницы между ними и оригиналом никакой не увидишь. Я говорю, ну ладно, окей, ставьте. На самом деле я экономить-то не собирался. Ну ладно, поставили. В итоге я ездил неделю, они у меня скрипели страшно, и я надеялся на то, что они притрутся и скрипеть перестанут. Но и спустя неделю был вот такой вот звук при торможении. Так вот, этот звук меня вот так вот достал. У меня создавалось впечатление, что я езжу не на Мерседесе, а на Жигулях. Даже решил снять видео, как сделать из Мерседеса Жигули, но не стал этого делать, потому что не мой это формат. В общем, короче, господа, я поехал на дилер, купил оригинальные колодки, выкинул вот эти дешевые колодки нафиг, поставил, и никаких проблем у меня теперь с этим нет. В итоге, естественно, влетел на двойную цену. Могу вам посоветовать только одно: ни в коем случае не экономьте на своем автомобиле, и уж тем более на тормозных колодках и тормозных дисках. Это может привести к каким нежелательным последствиям. С вами был Толя Питерский. Увидимся в следующих видео. До новой встречи. Пока.